у нас на флеш-интервью тренер наверняка Спорт Юрий Сак. Юрий Николаевич, поздравляем с первой победой на домашнем поле в этом сезоне. Ну и поделитесь впечатлениями, что получилось, что не получилось. Счет 3-1. В большинстве проиграли больше, э, чем полтора тайма. Ну, игра получилась нервная. Где-то нам, конечно, помогло удаление на 11-й минуте. Реализовали свой момент в первом тайме. Ну, видно было, что результат давит на наших игроков и такой яркой, красивой игры не получилось, комбинационной. Очень много борьбы было, соперник очень достойный, команда соперника понравилась. Во втором тайме удалось забить второй мяч, но ну и наша беда, только забили, через две минуты пропустили. Все там на волоске висело и хорошо, что Варбей забил третий мяч, где-то все уже успокоилось. Ну, наверное, команды бьются за очки, до красивого футбола далеко, поэтому на первый план выходит самоотдача и результат. Сегодня нам удача повернулась лицом и мы, конечно, довольны этой победой, мы долго, очень долго ждали эту домашнюю первую победу. Поэтому всех болельщиков и наших игроков поздравляю с первой домашней победой. Ну, сегодня увидели Александра Леденца первый с сезона э, в заявке, то есть какое у него состояние здоровья. Ну, вы, наверное, вы увидели, что и не было у нас два человека пропускал карточка. в тренировках и получил свой шанс в свой... ну, очередной э -э, игре вы заменили Максима Марусича, одного из лидеров, лучшего в матча. Ну, с чем связано? Надеемся, что не было там маленького повреждения. Повреждения как такого не было. Где-то <coughs> Максим много сил отдал в игре и эмоционально немножко начал подуставать и решили освежить игру за счет Демидова, который прекрасный момент Видите, я дал передачу Яворскому, который не использовал еще не 3-1. С Максимом все в порядке. Ну и последний, наверное, вопрос. Не будем держать интригу до следующего матча. Сегодня с капитанской повязкой Кириенко впервые ввел команду за последние полтора года. Ну, можете признаться, вот, то есть Королько, который может вернуться в строй следующей игре или, или Кириенко, кто выведет следующую игру с капитанской повязкой нашу команду. Это будет за решать Игорь Валентинович посмотрим. Еще ж неизвестно. Говорят, нам дожить это следующей игры в том плане, чтобы никто из них травму не получил. Главное, результат.